Здравствуйте! В эфире информационная программа «Настоящее время. Азия» с главными событиями дня. В пражской студии я, Джибек Бегалиева. Сегодня в программе. Число жертв террористической атаки в аэропорту Стамбула растет. Погибших и умерших от ран уже 43, а раненых 230. Очевидцы выкладывают страшные видео взрывов. Мы увидели бомбу и яркую вспышку. Все, кто был поблизости от того места, погибли. Космические цены за парковку в центре Алма-Аты грозят разорить ее жителей. За стоянку придется отдавать треть зарплаты, но даже состоятельные автомобилисты не могут разобраться, как пользоваться паркоматами. Не пойму, с чего начать там, какую кнопку, что нажать. Майдан в центре Лондона. Многотысячные демонстрации требуют повторного референдума и возвращения в Европу. Среди участников протестов много некоренных британцев, которым сегодня местные правые предлагают убираться из страны. Британия развалилась политически, финансово, конституционно и экономически. Гражданам Литвы разрешили покупать и хранить дома боевые автоматы и пулеметы для защиты в случае военной агрессии со стороны России. Оружие в доме – это безопасность и ответственность. 55 лет на одном и том же велосипеде. 88-летний Карим Маматов считает свой советский велосипед лучшим другом и отказывается пересаживаться в подаренный внукам «Мерседес». Я вообще не устаю. Езжу туда, куда мне вздумается. Число жертв террористической атаки смертников в аэропорту Стамбула увеличилось. На данный момент 43 человека погибли и умерли от ран, 230 ранены. Вчера СМИ сообщали со ссылкой на турецкие власти о 36 погибших и 150 раненых. Таким образом, количество пострадавших оказалось почти в 2 раза выше, чем предполагалось. Аэропорт Стамбула возобновил свою работу, но хаос с отправкой и приемом задержанных рейсов пока сохраняется. Накануне трое смертников сначала открыли огонь по пассажирам в зале прилетов, а потом взорвали себя. Сейчас очевидцы выкладывают в сеть многочисленные видео с мобильных телефонов, которые зафиксировали почти все эпизоды этой трагедии. На этих кадрах вы видите, как раненые люди после взрыва продолжают бежать, а потом падают. На видео попали не только моменты взрывов, но и начало атаки, когда вооруженные террористы вышли из такси и открыли огонь. Сотрудники службы безопасности аэропорта имени Ататюрка до последнего пытались предотвратить самоподрыв смертников. Вы как раз видите видео с монитора внутренней камеры наблюдения, на котором охранники преследуют боевика и, судя по всему, даже ранят его. Террорист падает на пол и пытается привести в действие взрывное устройство на своем теле. К тому моменту, когда ему это удается сделать, сотрудники службы безопасности аэропорта успевают отогнать от него людей. Как вы видите, на этих кадрах среди раненых много детей. Это объясняется тем, что смертники привели в действие свои устройства, упав или сев на пол. Также этим объясняется очень большое количество ранений ног у взрослых пассажиров. Среди погибших и раненых есть и граждане бывшего Советского Союза. На данный момент точно известно о гибели гражданки Украины, гражданина Узбекистана. Тяжелые ранения получил и гражданин России. Ранен в руку также житель Кыргызстана. В зоне прилета в момент атаки находилась большая группа жителей Кыргызстана. Они возвращались с семинара в Германии. Еще один кыргызстанец оказался всего в нескольких метрах от взорвавшего себя террориста. И вот что он рассказал нам о своем спасении. Первый взрыв произошел возле, багаж сдают же, возле регистрационки, да. И как сдал багаж, буквально 50-60 метров, по-моему, от меня произошел взрыв. Это был первый взрыв. Мы не сразу поняли, да, не думали, что это террористы и тому подобное. Но после этого они начали сразу стрелять. Как выяснилось, это был Калашников, оказывается. И после этого мы поняли, что это террористы и начали бежать в сторону паспортного контроля. Куда глаза глядели. Да? Но звук этого автомата, он не утихал, он не отставал от нас. Да? Он за нами гонялся. Там началась паника, дети терялись, родители не могли найти своих детей. Началась давка, да? И буквально через полчаса, 40 минут этот взрыв повторился. Да? Взрыв более масштабнее, чем первый. Он был снизу этажа, потому что, мы заметили. Потом, после этого началась настоящая паника, у людей был нервный срыв, там зеркало там ломали, хотели убежать, выбегать на улицу, да. Этот процесс длился
2 часа, 1,5-2 часа, да. Мы там были в тупике, окна были закрыты, и там дверь была закрыта, сломали дверь, убежали на улицу, да, люди те. Ну, они побежали в сторону, где самолет садится же, и там были автобусы. Полицейские приготовили, сказали выйти в автобусы, сидели в автобусе полчаса. О том, что происходило в Стамбульском аэропорту, рассказывают и другие очевидцы. Я заворачивал в пленку свои чемоданы и тут услышал взрыв. Полицейский велел нам лечь на землю. Машина для упаковки багажа защитила нас от перестрелки. Они палили в полицейских, а те отвечали. Рядом с нами кого-то подстрелили. Потом мы увидели бомбу и яркую вспышку. Все, кто был поблизости от того места, погибли. На место трагедии приехал премьер-министр Турции Бинали Йылдырым. Он заявил, что турецкие власти считают организаторами теракта ИГИЛ. Улики, обнаруженные нашими экспертами, указывают на то, что атаку осуществили исламисты. Но, несмотря на то, что такие свидетельства уже есть, расследование продолжается. На следующий день после трагедии состоялся телефонный разговор между президентом Турции Таипом Эрдоганом и президентом России Владимиром Путиным. Путин выразил соболезнования турецкому народу от имени России. Также стороны договорились в полном объеме восстановить экономические связи между странами и вернуть миллионы российских туристов на турецкие курорты. Кроме того, Эрдоган обратился к миру с требованием усилить борьбу с террористами, которых он не считает мусульманами. Нападение, которое состоялось во время священного месяца Рамадан, показывает, что терроризм поражает, не обращая внимания на веру и ценности. До сих пор в аэропорту Стамбула сохраняется тяжелая ситуация с отправкой пассажиров. Сразу же после взрывов тысячи людей были эвакуированы из здания. Многие из них не обладают никакой информацией о рейсах, на которых они могли бы продолжить свой путь. У многих нет денег, так как они возвращались с отдыха. Посольства многих стран ищут своих граждан по гостиницам и больницам. В Горно-Бадахшанской области Таджикистана широко отметили так называемый День примирения. Именно в этот день, 19 лет назад, стороны, сражавшиеся друг с другом в гражданской войне, договорились прекратить огонь и начать восстанавливать мирную жизнь. Праздник в честь Дня примирения был отмечен многочасовым гала-концертом перед президентом Эмомали Рахмоном, у которого среди прочих титулов есть звание «Основатель мира», что подчеркивает его ведущую роль в переговорном процессе с оппозицией 19 лет назад. Между тем, многие из тех, с кем договаривался Эмомали Рахмон о прекращении гражданской войны, сейчас находятся в таджикских тюрьмах или вообще мертвы. В частности, почти в полном составе в тюрьме на долгие годы оказались лидеры исламской оппозиции, хотя в документах о примирении было прописано, что они будут принимать полноценное участие в жизни страны наравне со сторонниками Рахмона. Власти южной столицы Казахстана Алматы пытаются решить транспортную проблему введением дорогостоящих платных парковок по всему городу. Как сообщают активисты, стоимость месячного абонемента будет превышать треть средней зарплаты. К тому же инструкции пользования паркоматами так сложны, что никто не может разобраться, как платить за стоянку. Репортаж Дмитрия Белякова. Иди сюда, мы лучше. Не берет монету. Это вообще непонятно. Нет, понимаешь, там есть терять, понимаете? У меня нет мелких монет. Не помню номер своего автомобиля. А куда тут дальше нажимать? Знакомство с новыми паркоматами вызывает у алматинских водителей множество вопросов и отнимает драгоценное время. Сотрудники фирмы, ответственные за платную парковку, буквально на пальцах объясняют принципы работы устройства. 13 платил, 4-13 может ставить за сейчас. А если я не заплачу, тогда как? Штраф будет. А как вы заметите, какой штраф? Как вы поймете, что мне штраф, что я стоял? Каждый 15 фотографирует. Эта улица возле одного из центральных базаров Алма-Аты выбрана городскими властями для пилотного проекта по платным парковкам. Более 60 мест. Стоимость 1 часа составляет 100 тенге. Это примерно 30 американских центов. Штраф же за неоплаченную парковку гораздо серьезнее – около $20 США. Городские власти планируют упорядочить поступление от платных стоянок в казну и убрать с улиц города мужчин в жилетках, которые уже много лет полулегально собирают дань с водителей. Алматинцам нравится идея, но вот ее исполнение вызывает вопросы. А я не пойму, с чего начать там. Не пойму, уплатите, а никакой инструкции, какую кнопку, что нажать. Он хорошо подошел, мне подсказал, с чего начать платить. За свои деньги ты тоже свою машину поставил, заплатил и ушел спокойно. Ну так, не знаю, так надежно и как бы и в государство деньги уходят, в бюджет.
Платные парковки – часть проекта известного копенгагенского архитектора Яна Гейла, который по приглашению властей Алма-Аты представил свою концепцию изменения центра города. Одна из основных задач, поставленных урбанистам – сократить количество транспорта в центре. План развития одобрен городскими депутатами. Были проведены общественные слушания, однако до рядовых алматинских водителей информация не дошла, подчеркивает общественный деятель Арсен Шакуов. Нам объяснили конкретно по пунктам, что можно оплатить так-то через мобильное приложение, отправить там смс-ку, да, вот, закинуть на баланс один раз, допустим, 10 тысяч тенге, и твой баланс работает как карточка, да, кредитная. Можно подойти, написать номер, отправить смс-ку, и все, и ты оплатил, не надо искать никаких там купюр, монетниц, там, ну, то есть вот это все. То есть, это объяснили вам? Это объяснили нам, именно представителям, допустим, мы конкретно представители общественной организации, да, то есть там были общественные слушания, зал был наполовину пустой, хотя, мне кажется, можно было сделать какой-нибудь интерактивный онлайн-трансляцию, где все бы это объяснялось, а дабы населению было бы все понятно. О необходимости доработки пилотного проекта говорят и члены общественного совета города. По мнению общественников, перед полным запуском обязательно необходимо предусмотреть льготы для граждан, работающих в зоне платной парковки. Нынешний тариф может потребовать оплату за ежедневную парковку более чем $50 США в месяц, что при средней зарплате в $300 неподъемные цифры. Если речь идет вообще о парковке возле дома или офиса, то там должны быть совершенно льготные какие-то условия, потому что вы привязаны к этому зданию. Вы не просто приехали и откуда-то поставили. То есть те, кто возле кондоминиумов находится, в частности это частные дома или тому подобное, здесь должно быть максимально навстречу. Мы этот вопрос тоже поставим. В следующем месяце паркоматы появятся еще на 9 улицах Алма-Аты. В перспективе платными парковками будет охвачен весь золотой квадрат города. Придется ли работникам офиса в центре пересаживаться на общественный транспорт или добираться на одной машине в складчину? Вопрос открытый. Дмитрий Беляков, Павел Энгельгард. Настоящее время. Далее в программе. Майдан в центре Лондона. Многотысячные демонстрации требуют повторного референдума и возвращения в Европу. Среди участников протестов много некоренных британцев, которым сегодня местные правые предлагают убираться из страны. Британия развалилась политически, финансово, конституционно и экономически. Гражданам Литвы разрешили покупать и хранить дома боевые автоматы и пулеметы для защиты в случае военной агрессии со стороны России. Оружие в доме – это безопасность и ответственность. 55 лет на одном и том же велосипеде. 88-летний Карим Маматов считает свой советский велосипед лучшим другом и отказывается пересаживаться в подаренный внукам «Мерседес». Я вообще не устаю. Езжу туда, куда мне вздумается. В Лондоне проходят массовые демонстрации противников выхода Великобритании из Евросоюза. Эти протесты уже назвали британским Майданом. Многотысячная толпа окружила парламент, где сейчас обсуждается механизм выхода страны из ЕС и требует повторного голосования. Среди протестующих и сами британские парламентарии. Я голосовал не за себя, я голосовал за моих детей и внуков, потому что я уверен, что единственный путь вперед через объединенную Европу и объединенный мир. Среди участников демонстрации очень много некоренных британцев. Сейчас победившие сторонники выхода Британии из Европы развернули против них настоящую пропагандистскую войну. Тысячи людей получают угрозы. Их вчерашние соседи предлагают им незамедлительно покинуть Британию, гражданами которой они являются. Это касается не только выходцев из мусульманских и африканских стран. Также целая кампания развернута против поляков и даже немцев. Некоторые местные таблоиды вышли с заголовками: «Теперь у нас не будет кошмарных польских магазинов». Тем временем Шотландия подтвердила свои намерения остаться в Евросоюзе, даже если для этого потребуется выйти из состава Великобритании. Об этом заявила премьер-министр Шотландии Никола Стерджен. Она встретилась с европейскими парламентариями и изложила им позиции шотландцев. В Брюсселе ее выслушали. Мы находимся на самой ранней стадии этого процесса. Я очень ясно сформулировала желание Шотландии остаться в Евросоюзе. Не будем недооценивать те проблемы, которые неизбежно возникнут на этом пути. И сегодня у нас очень важная первая встреча в Брюсселе. Я хочу, чтобы все поняли, что Шотландия, в отличие от других частей Соединенного Королевства, ни в коем случае не покинет Европейский Союз. Я очень внимательно выслушал и многое понял.
Лидеры Евросоюза впервые собрались на свою встречу без британского премьера Джеймса Кэмерона. Собравшиеся очень скептически оценили возможности Великобритании выжить в одиночку, но никаких предложений вернуться с их стороны сделано не было. Я не думаю, что все дело в Кэмероне. Дело не в нем. Он и его страна, видимо, знают и знали, как поступать. Сегодня мы говорим о нас, о том, что мы будем делать дальше, о нашем единстве и о нашей готовности к переменам. То, что они решили там у себя в Британии, это то, что они уже решили. Их сегодняшнее отсутствие за нашим столом – самое очевидное этому подтверждение. Я не против, чтобы они жили в своем мире. Я уже говорил, что Британия развалилась политически, финансово, конституционно и экономически. В Грузии скандал вокруг решения министра обороны. Тина Хидашвили своим указом отменила обязательный призыв в вооруженные силы. Как выяснилось, к этому оказались не готовы другие первые лица государства. О причинах политического кризиса, возникшего из-за отмены призыва, наш грузинский корреспондент. Министр обороны Грузии Тина Хидашвили сдержала обещание, которое она дала сразу же, как возглавила ведомство в мае прошлого года. Речь идет об отмене обязательного призыва в армию и перевода ее на профессиональную основу. Соответствующий указ министр подписала в присутствии журналистов. Нашим вооруженным силам не нужны военные, приведенные туда насильно. В армии будут служить люди, которые осознанно приняли решение надеть форму. Я подписываю указ, в соответствии с которым Министерство обороны Грузии больше не будет проводить призыв на обязательную службу в вооруженных силах. Указ вступает в силу со следующего года. Однако потенциальным новобранцам, не желающим надевать форму, пока рано расслабляться, документ может быть отозван. Выясняется, что его подписание стало полной неожиданностью для первых лиц государства. Премьер-министр Грузии Георгий Квирикашвили, который в эти дни находится с рабочим визитом в Швейцарии, в своем письменном заявлении отметил, что подобные вопросы нужно решать сообща. Аналогичное заявление сделал и президент Георгий Маргвелашвили. Такие решения, несмотря на то, согласны мы с ними или нет, не должны приниматься одним должностным лицом. Это нужно обсуждать коллегиально на уровне правительства и Совета Безопасности. У некоторых грузинских экспертов тоже имеются замечания к этому решению, однако больше технического характера, своего рода рекомендации. Это один из этапов последовательной политики, направленной на повышение профессионализма армии. В этом нет ничего катастрофического, но только одного указа об отмене недостаточно, чтобы армия по-настоящему стала профессиональной. Необходимо усилить офицерский корпус, пересмотреть некоторые механизмы набора на контрактную основу, сделать армию деполитизированной. Но почему-то у меня такое впечатление, что через 2-3 недели этот указ будет отозван и все вернется на круги своя. Но тем не менее, сама Тина Хидашвили не собирается отзывать свой указ об отмене обязательного призыва в армию. Сегодня она заявила, что ранее это решение было одобрено и Совбезом, и правительством, и президентом. Систему призыва должна заменить профессиональная служба по контракту и резерв, который будет формироваться из гражданских лиц и бывших военных. Потому реакция первых лиц, по словам министра, ей непонятна. Однако Хидашвили не исключает, что в связи с этим вопросом проведет дополнительные встречи с премьер-министром и президентом. Звиат Мчедлишвили, Нодар Чачуа, специально для настоящего времени, Грузия, Тбилиси. Между тем, в Литве очень просто решили проблемы призыва и мобилизации. Теперь граждане смогут покупать и хранить у себя дома автоматы, пулеметы и другое стрелковое оружие для собственной обороны в случае боевых действий. Подробнее Денис Тарасенко. Вооружение армии Литвы сконцентрировано в ограниченном количестве мест. Место расположения этих складов хорошо известно российской разведке. В случае военного конфликта эти места будут уничтожены в первую очередь. Такие утверждения в Литве звучали все последние 2 года, с момента начала конфликта в Украине. В стране уже много лет существует Союз стрелков, общественная военизированная организация, напрямую подчиняющаяся литовской армии. В нее входят как отставные военные, так и обычные жители. После долгих дискуссий парламент разрешил членам Союза стрелков приобретать полуавтоматическое оружие. Раньше такая привилегия была только у охотников и занимающихся стрелковым спортом. Организация стрелков патриотическая, а ее члены обязуются защищать Отечество. Поэтому государство должно создать для них условия для обучения. Пока что нет возможности обеспечить их оружием за государственные средства, поэтому мы разрешили им делать это за свой счет. В Союз стрелков сегодня входит уже 10 тысяч человек, включая несовершеннолетних. В организации уверяют, что раздавать кому попало оружие не будут.
Будучи стрелком, можно будет приобрести оружие. Для чего оно нужно? В первую очередь, оружие в доме – это безопасность и ответственность, а она огромная. Члены Союза стрелков хотят приобретать оружие и делать это за свои деньги. Мы уже созрели для такой ответственности. Этот закон нам как раз это и позволяет. Нам теперь не нужно притворяться охотниками или спортсменами. По данным полиции, сейчас на руках почти 3-миллионного населения Литвы порядка 100 тысяч единиц огнестрельного оружия. За последние 2 года продажи пистолетов и винтовок выросли почти на 10%. Некоторые видят в этом угрозу для самой Литвы. В нашей стране наибольший процент убийств совершается во время бытовых конфликтов. За примерами далеко ходить не надо. Кроме того, если сегодня это происходит без огнестрельного оружия, то завтра оно может пойти в ход. Наконец, взгляните на примеры в США, Орландо, на пример с Брейвиком и другие трагедии. Они могут случиться в любой стране, где у жителей есть право хранить дома огнестрельное оружие. Это определенная паранойя. Я не понимаю, почему некоторым кажется, что стрелки — это люди пьющие и ввязывающиеся в семейные конфликты. Стрелки — это дисциплинированные люди, которые соблюдают определенный устав. В организации убеждают, что не являются отдельной гражданской армией с оружием за собственные деньги. Союз стрелков находится в подчинении регулярных вооруженных сил, а в случае объявления военного положения члены Союза стрелков, как под руководством армии, так и руководители своих собственных отрядов, обязаны участвовать в боевых действиях. Денис Тарасенко, «Настоящее время», Литва. Самый старый велосипедист Кыргызстана ездит на своем железном друге 55 лет. Раритетное транспортное средство Аксакал купил еще в 1961 году. С тех пор пенсионер передвигается исключительно на нем. Репортаж из Баткена. Велосипеду 55 лет, самому дедушке Кариму почти 90. Своего железного друга пенсионер чинил бесчисленное количество раз. Многие части двухколесного транспортного средства пришлось заменить. На своем велосипеде дедушка Карим очень много ездит, иногда даже в соседние села. Все дела на расстоянии 10 километров я решаю, передвигаясь на велосипеде. Если на дорогах машин нет, я езжу очень быстро. В 5 километрах отсюда у меня есть огород. Я езжу туда, поливаю его и возвращаюсь на велосипеде. Внутри города житель Баткена тоже передвигается на велосипеде. На посиделке в Чайхане, то и другие мероприятия дедушка Карим неизменно подъезжает на своем стареньком байке. Я добираюсь раньше других аксакалов. Не устаю так, если бы шел пешком. Я вообще не устаю. Езжу туда, куда мне вздумается. К тому же это очень полезно для здоровья. Энергичным дедушкой восхищаются даже внуки. Иномарку, принадлежащую одному из них, Аксакал не признает. Она всегда стоит во дворе дома, но пенсионер никогда ее не использует. Он выезжает на велосипеде, забирает свою пенсию, идет в Чайхану. Кушает там, потом домой приезжает. Дома он работает в огороде. Иногда даже нам помогает. Ездить на велосипеде дедушка Карим планирует еще долгое время. Он говорит, что, возможно, именно из-за постоянных физических тренировок ему и удалось дожить до своих лет. Александр Касаткин, Жибек Бегалиева, Жениш Раззаков. «Настоящее время». Это были все новости, о которых мы хотели вам рассказать. Читайте нас в социальных сетях и на сайте karenTime.tv. Мы встретимся с вами завтра в это же время. Всего доброго.